Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Переработка. Мистер Бык приехал забирать мусор. Еще совсем рано, и мистер Бык старается не шуметь. Но мистер Бык не умеет работать тихо. Пеппа и Джордж доедают завтрак. Что за шум? Это мистер Бык, мусорщик. Привет, мистер Бык! Здравствуйте! Мне пора! Мусора еще много! Пока! Пока! Мистер Бык вытряхнул наше ведро. Что ж, нужно убрать на столе. Можно мы тоже, мама? Да, можно. Я брошу пустую бутылку в ведро. Пеппа, постой. Что? Бутылки не выбрасывают в ведро. Их перерабатывают. Что это значит? Все, чем больше нельзя пользоваться, бросаем в ведро для мистера Быка. Но все, что еще можно использовать, мы складываем в коробки. Красное для газет, синее для банок, а зеленое для бутылок. Пеппа, у тебя бутылка. В какую коробку ее положить? В зеленую. Да. Это весело. А теперь, Джордж, ну-ка найди газету для красной. Джордж хочет выбросить папину газету. Я ее еще не прочитала, Джордж. Подожди-ка минутку. Ну все. На, возьми, Джордж. Газеты в красной коробке, Джордж. Наши коробки наполнены. Можно ехать в центр переработки. Ура! Едем! Мама несет бутылки, Пеппа – консервные банки, а Джордж – газеты. Все готовы? Да, папа свин! Поехали! На переработку везем мы сегодня банки, бутылки, газеты. На переработку везем мы сегодня. Это центр переработки мисс Крольчихи. Приехали! Ура! Здравствуйте! Привет, мисс Крольчиха! Хотите посмотреть на переработку? Да, хотим! Здорово! Смотрите! Что делает мисс Крольчиха? Перерабатывает старые машины. Ух ты! Кто угадает, куда бросать бутылки? В зеленую! Правильно! А банки в синюю! Молодец, Пеппа. Джордж хочет сам выбросить газету. Ладно, Джордж, займись газетами. Так, на сегодня переработки хватит. Да, пора домой. Ой, а где же машина? Машина куда-то исчезла. Все назад! Мисс Крольчиха перерабатывает папину машину. Нет! Это же наша! Что? Неужели? Да! Она еще совсем не старая! Простите, люблю перерабатывать. Да, мы тоже. Но еще мы любим нашу машину. Да, и она нас тоже любит. Правда? Папа свин моет крышу. Мама свинка моет капот.